Это невозможно. Мужчина! Мужчина! Ну, извините, пожалуйста, но вы очень громко храпите, я не могу уснуть. А от меня ты что хочешь? Я же не специально храплю. Я все понимаю, но вы можете попробовать передвинуться на бок. Говорят, это помогает. А ты думаешь, мне удобно? Я тут вообще-то не кайфую, как на курорте. У меня вообще-то поясница болит. Я и так весь день скрюченный хожу. Я просто не сплю уже 3-й час, а у меня завтра экзамен в автошколе. Девочка, ну и что теперь? Мне теперь не спать, что ли, по-твоему? Я вообще-то не у мамы пирожки ел, я с Махты еду. А ты мне теперь тут концерты в ночи устраиваешь? Еще чего не хватало? Давай. Ну, короче, все, я все сказал. Мой храп не нравится, иди вон к проводнице билет меняй. Или в тамбур иди поспи, раз такая нежная.